100 тонн гуманітарної допомоги для жителів Донбасу відправили сьогодні з Харкова. Вантаж збирали вірменські громади у всіх регіонах України. Там найнеобхідніше вода, продукти, які довго не псуються, медикаменти, побутова хімія і шкільне приладдя на автомобілях гуманітарної колони емблеми Червоного Христа. Саме його представники розподілятимуть допомогу серед мешканців шести міст Донецької та Луганської областей. Машины едут по таким направлениям. В Донецкую область едут в Славянск, в Краматорск, едут в Дружковку, в Константиновку. В Луганскую область едут в два города – Старобельск и э, Северодонецк. Это те освобожденные зоны, которые сегодня считаются безопасными. Мы связались с местными ячейками армянской общины. Они там промониторили местное население, в чем есть нужда. Был составлен минимальный список примерно из 55 позиций, которое было разослано, во все региональные отделения Союза армян Украины, где был собран гуманитарный груз. В этой помощи нуждаются тысячи людей. Это все будет передано в районные организации, в районные городские организации Красного Креста. Они будут распределять согласно имеющихся у них списков.